Людмила Харив, да, поделитесь, пожалуйста. Да. 253. Да. 25. Да. 29. Это что такое? Ну, я не знаю, что это такое, но это не телефон аппарата, это где-то ее ну, структура, ну, как бы этот, не знаю где. 253-25-99. А у нее есть, у Хариви есть телефон в аппарате В аппарате нет. А на кабинет у нее есть там? по-моему, кабинета здесь ее нет. Хорошо. А Людмила Коваль помещает? Коваль? Тоже 253, 25, 29. 253, 25, 29. Так, а, ага. А Ганна Пухляк, по секретаря? был. Ну, тоже 253, 25, 29. 20... Ну, она сейчас в декретном отпуске. 253-25-29, 29, 253 -25 -29 20, да? да. Но она в декретном отпуске. Так, а что это за номер 253-25-29? Я не знаю, не могу вам сказать, что это за номер. А... Позвоните на этот номер и узнайте, что это за номер. А еще мне не требует Наталья Чернобрывкина. Чернобрывкина тоже 255-25-29 на том же телефоне, что и те. 253-25-29? Да. Да. А Ирина Бондаренко, помещенных первого заступника секретаря РМБУ? тоже в декретном отпуске. Нет а? телефона, она в декретном, декретной а? отпуске. А -а -а. Здравствуйте. Добрый день.